Как тебя кличку? Ребят, у меня проблемы. Я Два поняла. бандюка. Так, просто знаком с ним. Иван, один бандюк пробежали. В смысле пробежали? Я из Они их наставили на меня команды, ствол, можно двое, я так тыкаю сказать. РП, не поднимаю оружие. То есть команда Мы вчера сталкеров в одиночек. Бандеру Выдвинитесь вперед кто-нибудь, помогите Короче, мне. скажи, мужик не очень. за мной. Судить, они, блядь, умрут, нахуй. Скажи, то, что у меня здесь отряд, нахуй. Скажи, если сейчас... Я ни в чем не виноват. Закрой рот. Признаете убийство нашего бойца? Кто мы? Я спрашиваю, признаете в убийстве нашего бойца? Я нет. Как нет, если в составе группы, это соучастие, блядь, это значит тоже убийца. Ты понимаешь, на кого ты наехал? Ты понимаешь, на кого ты открыл огонь по кому? Меня это было важно. Я убегал, я видел, что бежало подкрепление к нему, поэтому мне пришлось его убить. То есть он раньше врал, когда говорил, что никого не было рядом, и мы не могли его видеть. А только что, когда мы тебя вязали, ты сказал, что никого не было, когда бы это, как вот его убивал. Ну, никого не было именно близко, поэтому, ну, типа, если, ну, сейчас если отойти от РП, я типа так сказал по одной простой причине, что ваш боец там был, ну, как бы, с другой стороны, получается, вот этого завала, ну, под мостом. Так, парни, зажгите костер, пожалуйста. Где у нас тут поблизости костер есть? То, к примеру, На моем остановке убийстве автобусной. просто никак. Да, я от него стрелял, потому что я стоял так, что с первого лица абсолютно никак не Если было ты так еще видно, не что понял, твои оправдания нас не интересуют. За убийство наемника. Убийство это не выход. Убийство это не выход. Ты ошибся, сделал большую ошибку. Во-первых, ты убил Все, человека. мы решили убил вопрос наемника. Ты вообще касательно... дебильный, что ли? Сейчас, Ты подожди. кого думай, кого стреляешь-то, придурок? В прямом, Короче, блядь. касательно РП, Ты будешь самым хорошо. бедным в этой зоне. Вот, я как бы Но с тобой ты- серьёзно. Вот ну чё вот ты начинаешь орать? Вот ты Подожди, прям подожди, я разговариваю Сен. с одним человеком, с Слушай меня внимательно. Слушай меня внимательно, помолчи. Касаемо РП, к тебе претензий нет. Убил, убил. Сейчас у нас идет РП. За убийство наемника. За убийство наемника. Только одно наказание, это смерть. И причем в муках. Берите их, потащили к остановке. Не надо. Это очень хорошо расплатиться. Расплатимся. У нас еще заказ ученых. Принято. Джокером мне форму никто не выдаст, да? Блин, сейчас пока нет, будешь так бегать с нами. Окей. Так, ну что, сначала мы их попытаем немного. Уже расплатиться можем, что ж вы как... Давайте, кто не держит людей, если по кругу станете. Согласитесь, ваш боец тоже не Ай. прав. Ну что, как вам? Боец тоже был Тепло? не прав. Я до последнего хотел оставить его, жарко. но он не оставил мне выбора. Секунду, сейчас нас Работаю, я на РП все идет. работаю. Прямо сейчас отдам большую сумму, ребят. А нам не нужно от тебя ничего. Сейчас мы тебя покалечим, а потом продадим. Кому я нужен, покалеченный буду. Во, у меня есть идея. А помните, мы бандосов встретили на. Да, они же Ивана Ай, просили блядь, тоже я там. сдохну. Кстати, они же Ивана просили. Пойдемте-ка их продадим. Но этого тоже как дополнение. Можно даже и бесплатно. Бонус. Мгм. Да, да. Нормально, сразу слева. Чувствую, Шухар слегка офигеет, как мы быстро справились. Может, ты за нами разбираться? Есть такой среди А вас чего вы Шухар? разговаривать будет? Шухар-то ищет. Здравствуйте. Шухар-то, говорю, ищем. Есть среди вас? Нет, его, наверное, онлайн даже нет. Не они, уходим. базе бандитов видел я Шухар там. Шухар на базе бандитов. Что за дела?
Как назовем вот этого бандоса, их, вот этот, который помогал сталкеру? Да сами разберутся. Садись. Спасибо. Пусти меня. Охраняйте. Мы расплатимся. Расплатимся. Друга хотя бы отпустите, друга. Отпустите меня! Отпустите моего друга. Отпустите его. Пожалуйста. Бандани, давай договоримся. Отпусти друга хотя бы. Нет тут никого. Может, Да, еще да, пока его, отойдут, его, выйдут на связь с кем-нибудь, пусть они, Щас. ну, бандиты. Сейчас. Ну, двоих, которых последних останавливали, сейчас свяжут. Куда? Димчик. Ну, брат. Хорош, ёрт. Блядь. Помогите! Вот. Слышу с базы, помогите. Бля, я не иду с гитарой. Их заплатили деньги, их заплатили. Тащите его, блядь, совсем оставили. Моего друга, отпусти друга. Так, улет прекратили, бегом, блядь. Отпустите друга, отпустите, что он сделал, он хороший человек. Парни, оттащите их к забору. нахуй. Привет. Здорово. Так, ты, да, Ред? Пойдем Да, пересечем. я... Пошли. Отпустите друга, Ай, блядь, ты меня, отпустите его. ты меня. Мне плохо. Там Ты Ивана хотел? Вон один из них Иван. Вот. Я Сталкер готов тебе их... Да, я готов тебе их продать, но одно условие, они должны очень сильно страдать. Нет, Смотри, только не если, это. например, их собачкам скормить или там в аномалию запихнуть, как такой вариант. Понятно, все равно Ну, это вы убьют уже нас, сами. все Ну, равно главное, убьют чтоб подольше. тебя, убьют нас, понимаешь, убьют. Ну, устроим. Цена вопроса какая? А, Ну давай, сколько ты готов за него заплатить? Он тебе тоже вроде нужен был. Ну, мне нужен тоже вольник на самом деле просто его и все. То есть это кусок мяса. Подожди, Шухат, огонь, брату. Давай чего-то... Для меня он, в чем его вина передо мной? Он убил моего бойца. То бишь, но все-таки мы стараемся не валить, а ПРП... Пустите друга моего, я не Придумали, хочу, что меня вспомнили убейте, про его не тебя и убивайте, решили его пожалуйста. Вот, закрой. Ну смотри, за ним такой же, Помогите. как в принципе, перед нашими, он одного из наших подстрелил. А вы друга не помогайте трогайте, ему. не трогайте его, не, Ну, Мне давай плохо. по десятке за каждого и договоримся. трогайте А друга. второй-то кто такой вообще? Да хрен его знает, с ним на пару был. С ним на пару был. Ну это да, это косяк, конечно. это колос, Я- короче. Кто из вас? Друга, Он вроде отпустите как друга, хороший, блядь. Отрет Давайте, Вы его отпустите, Наедом. скажите мне, вы его отпустите или нет? Спокойно, Просто давайте ответьте на вопросы, десятки я за каждого прекращу. отдам, договорились. Пустите, Ух, Давай, спокойно, договорились. спокойно, Сейчас ты подойдут сказал. бабки. Так, сейчас, пустите кто из вас? друга, блядь. Кто из вас? Кто из вас? Друга, Шо? блядь, Рот отпустите закрой. его. Рот закрой, сказал. Рот закрой свой. Кто из вас? Кто из вас? Найду, Блять, тут столько Завали. гарный тип. Кто из вас Отвечаю. двоих? Вы два брата отрабатываете. Вы за что? Вам бы сейчас с дедом познакомиться, Кто? вы это вообще Вот умору. Он Поменьше в убил, ТСке да? пиздите по левому. Покивай всё головой записывайте. еще. Я убил, Когда убил? я убил. Ты убил. Так, Я всё, убил. короче, ты, браток. Короче, братан, так как ты был вот с этим вот этим вот, понимаешь, что ты тебе тоже попал. Вы теперь двое такое? попадаете под... Слушай меня. Вы теперь двое попадаете под Нет. как псы. Почему? Вы... Слушай меня, не перебивай. Так нечестно. Так, Джокер, Ребят, Джокер. чё вы захватили? Что, принял, я принял. Спасите. я что Блядь, думаю? знаете, Подождите, я мой вас голос, хочу. Братан, Один, который валил нашего, доебников замочил. Вот этого, короче, в расход пса. А вот этого можно, короче, выкупить и в долги жесткие загнать. Чтоб каждый день просто Пошли по нахуй. 50 тысяч, по 50 тысяч. А, ну что, короче, в бану ушел. беги, братан, беги, молодец, беги, брат. Что, расстрелы, бан. Что, ну РП, бан. Водите, расстрелите вы его. Отпустите меня, я жить хочу, блядь, жить хочу. Сука, жить.
Конченые артисты, блядь. Пацаны, достаньте ПМ и прострелите ему ноги, а? Кому бабки? Дайте, давай, Кому дай, бабки? дайте Лучше мне особенно ПМ. ноги. Сейчас, Блядь, давайте быстрее, сука, выходить надо уже, блядь. Хватит. Кончайте, Не блядь. бегай, сядь, блядь, и сиди, на. Пошел нахуй, Жокер. сука. Жокер, Не будет это тебя. что, Тихо, тихо, не говори его, слышишь? ребята, слушайте внимательно. Это пёс, это что, это баня, это не летит. Слышь, дебил, блядь. Пробел прям нажимайте, когда он мимо вас проезжает, и все, и он потом автоматически прилетает к вам, нахуй. Не когда убейте мимо его. проезжает. Да не убейте его. Он нам живым нужен. За труп бабки не платят. По крайней мере в этот раз. Опа. Он что, в кустах затерялся? Да, в кустах идет. Смотрите, в кусты. Блядь, нашли, сука. Взяли? Все. И не Кому отпускайте. бабки давать за него? Кому бабки давать? Главному нашему. Пошли на, пусть на дорогу выйдет, главное, я ему сейчас бабки. Джокер. Все, сейчас. Расплачутся, сейчас с нами будут. Давай на базу, наверное. Сейчас наши заведут его в это помещение, А я его умею вот так вот делать. Так, так. опять гранаты. Во-во-во-во-во. Удобно Макаром играть, да? Нормально, я вообще не вижу. Ну, знаете, перехватить его, а то опять убежит. Все равно умру, отпустите меня, отпустите. Приятно иметь Сука, сообщение. отпустите, блядь, отпустите меня. Все, давайте, кто свободен, быстро сюда. Отпусти меня, отпусти. Отпускаем его. Кто еще там освободился? Мужики, дайте-ка пройти, ребят, дайте пройти. Дайте пройти.